1 мая Ледовый дворец останавливался на профилактическое обслуживание. Лед растопили полностью. Провели сейчас, завершили обслуживание технологического всего оборудования, чистку, дозаправку охлаждающими жидкостями. С сегодняшнего дня планируется включение охладительных установок, компрессоров. Минимум сутки основания плита будет охлаждаться до минусовой температуры. Ну, в принципе, по тому же образу и подобию, как домашний холодильник, пока не появится изморозь на плите. После этого будем производить заливку. Значит, уже созданы смены по 2 человека. Заливка будет производиться круглосуточно. Планируем в течение 10 дней закончить. Принцип заливки, значит, за одну заливку толщина льда составляет 1 миллиметр. На замораживание этого миллиметра уходит от часа до 3 часов. После этого продолжается заливка, и вот так вот беспрерывно. Понятно, что плита не идеально чистая, ровная, прошу прощения, поэтому сантиметра 3 необходимо залить лед, чтобы выровнялось поле, площадка. Затем на лед наносится разметка согласно правил проведения игр по хоккею, согласно стандартам всем. После этого еще как минимум 2 сантиметра намораживается льда сверху разметки. Если все пойдет по плану, как мы планируем, как видите, погода вроде бы благоприятствует нам, немножко похолодало на улице. Планируем 5 августа открыть двери для всех желающих посетить Ледовый дворец.